Слышь, мамаша, у тебя сын тут болтается по двору, как босяк какой-то. Того, гляди, он цыгане пристроит его в свой табор. Прекрати так разговаривать. Я не поеду никуда, мне тут хорошо. Да? Да. Я тебя предупреждаю. Если ты сейчас не возьмешь Мишку и Что не ты сядешь в сделаешь? автомобиль- Что, ты наследство меня лишишь? Или что? Если ты будешь меня третировать, я уеду от тебя навсегда. Невозможно с тобой находиться рядом. У тебя просто дышать с тобой невозможно. Как вообще с тобой мама живет? Прекрасно живет, счастливо. Мгм. Ты у нас отрезан лоботь, с тобой Я все не ясно. ломоть. Да. Можешь ехать куда хочешь, с кем хочешь, вся в мать. Но делать из моего внука бродячего музыканта не позволю. Мишка, пошли. А что, папа приехал? Давай, приехал. Пап, ты не имеешь права. Папа!